хорошие новости всем нашим подписчикам и тем, кто кому любопытно то, что здесь происходит. Доброе утро четверга. И у нас каждое утро в одно и то же время идет прямая трансляция на канале YouTube и на страничке Facebook. Так что подключайтесь, подписывайтесь, приветствуйте друг друга, пишите молитвенную нужду, ставьте лайк. И я поприветствую всех, кто уже присоединился, кто не спит, кому интересно. Божье Слово и молитва, и кому интересно, чем занимается церковь. Итак, вижу. Александр Тришин. Доброе утро, Саша. Первый, кто у нас просыпается, это Владимир. Желает нам доброго ранка, народ Божий. Андрей Кост. Константин Кособоков. Доброго ранка. Рудинков Александр. Доброе утро. Влада Колосавцева. Сергей Острижный. Елена Демидова. Геннадий Белиба. Татьяна Крутенко. Шалом Украина. Павел Стефанов. Алина Крымова, Церковь Благодать, благодарить за вашу поддержку материальную, особенно. Олег Волошин, Александр Саламаха, Юлия Ганджаева, Андреан Близников, Андрей Диденко, это Киев у нас, Александр Завгородний, Южная Корея. Так, Виктор Зюнич, Кривой Рог, Валентина, э, Валентин Николаевич, Кирилл Ануфриенко, Владимир Ларочкин, Олег Демиденко, Германия, Светлана, Виктор Барский, Оксана Свердлова, доброе утро, Юрий Никитин. Слава, слава нашему Господу Иисусу Христу Сергей Калинин. Сергей Кураж всегда слушает нас. И еще многие-многие другие подсоединяются. И мы будем обращаться к Слову Божьему и будем вместе молиться. И Господина, доброе утро. Итак, у нас священное Писание. И мы каждый день читаем четыре главы. Две главы Нового Завета и две главы из Ветхого Завета. Читаем постоянно, последовательно и постепенно, изучая Слово Божье. И у нас сегодня послание Иакова, последняя пятая глава и первое послание Петра, первая глава. Итак, пятая глава. Читаю призыв призыв Иакова каждому верующему человеку то, что нам необходимо. Я про богатых не буду читать здесь, прочитайте. Вот седьмой стих. Итак, братья и сестры, будьте долго терпеливы. Не просто терпеливы, а долго терпеливы у верующих людей, у детей Божьих, когда заканчивается терпение, включается долго терпение. Но грех сделал так, что человек вошло такое, как нетерпуха. Мы хотим все сразу и хотим все быстро. И хотим, чтобы нам за это ничего не было. Но терпение или долготерпение – это не дар. Это плод Святого Духа. Итак, братья, будьте долготерпеливы до пришествия Господнего. Мы все ожидаем пришествия нашего Господа. Оно будет общее, и оно будет для каждого из нас личное. Мы не знаем, я не знаю, сколько лет мне жить на этой земле. Десять, пять, год, месяц, двадцать лет Господь не отмерил. Знает только Господь. Но я ожидаю пришествия Господа в свою жизнь. И как это долготерпение? Как его развивать в себе? Вот пример возьмите земледельца, который ждет драгоценного плода от земли. Я не земледелец, но у меня жена вот садит цветы, взяла семечко какое-то, посадила в горшок, похоронила это семя в земле. Я три дня прошло, смотрю, никакого цветка нету. Я говорю, да что это такое? Когда уже начнут цветы расти в этой земле? Она говорит, подожди, надо терпение, не все так сразу. Я опять глянул, через неделю ничего нету. И меня это возмущает, я жду, жду цветка, жду плода. Нет, надо долготерпение. Как и земледелец, ждет драгоценного плода от земли и для него терпит долго, пока получит дождь, ранний или поздний. Так долготерпите и вы, и укрепляйте сердца ваши, потому что пришествие Господне приближается. Как человеку укрепить свое сердце? Что для этого надо? кальций, магний, фосфор. Пробовали, не сильно помогает, чтобы укрепить сердце, как источник нашей жизни, как источник наших желаний. Для человека Бог усмотрел. С Божье Слово у меня в руках 66 книг Священного Писания, которые указывают нам на один путь спасения, на имя нашего Господа и Иисуса Христа. Бог дает человеку молитву, как дар. Попугай у меня в клетке молиться никак не может пробовали учить, не получается. Может молиться только человек, обращая к своему Творцу. И у нас есть желание свидетельствовать другим людям о смерти и воскресении Господа и Спасителя Иисуса Христа. Вот этим мы укрепляем наши сердца. Девятый стих написано. Не обвиняйте друг друга никогда в своих бедах, в то, что происходит в жизни. Не обвиняйте друг с друга. Что делаете? Тринадцатый стих. Зло с кто из вас, если тяжело, идет война. В Украине уже тысячу сотый день безумной, кровопролитной, захватнической войны. Люди устали от бомбежек. Люди устали от тревог, от тревог, это здесь, в наших городах. Люди погибают, оставили свои города. Что таким людям делать? Иаков советует, таким людям надо молиться. И мы молимся, и мы молимся, и обращаясь к Слову Божьему, обращаясь к нашему Творцу, обращаясь к нашему Господу с уверенностью, что Он слышит молитвы угнетенные и отвечает, и дает нам мир в сердца. За три года войны мы с вами живы. Церковь благодать не распалась на куски. Церковь благодать стоит, и мы молимся, и продолжаем молиться. А если кто весел, вот кому весело сейчас, кто радуется, кто, кого не касается эта война, что такому человеку делать? такому человеку надо петь. И петь написано псалмы. А если кто болен? Болезнь. Написано просите. Просите, чтобы за вас молились. Я хотел бы, чтобы за меня молились верующие люди до конца моих дней. И вы просите. Не скрывайте. Обращайтесь к служителям церкви. Просите помощи. И Господь будет отвечать. Господь будет исцелять. Он целитель. Первое послание Петра, Первая глава. Приветствие. Начинается с приветствия. Петр Симон пишет, апостол Иисуса Христа, пришельцам рассеянным. Ну, раньше пришельцы, как инопланетяне, прилетели на нашу землю. Нет, пришельцы это не инопланетяне. Это те люди, которые находятся вдали, вдали от своего дома, наше же жительство на небесах откуда мы ожидаем и нашего Господа, Спасителя и Иисуса Христа. И вот этим пришельцам, а еще и на земле рассеянным, в Польше, в Канаде, в Галатии, в Германии, в Прибалтике, что таким избранным, благодать вам и мир да умножится. Хорошее приветствие и хорошее пожелание. И, конечно же, ободрение для каждого из нас. Благословен Бог и Отец Господа нашего, Иисуса Христа, по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому. Этот дар нельзя не заслужить, не заработать. Как бы мы ни старались на этой земле, что бы мы ни делали, это милость Божья. По милости Божьей мы сегодня не исчезли. По милости Божьей Он возродил нас. Возродил нас. Воскресением Иисуса Христа, потому что только один, который умер за наши грехи, был погребен и в третий день воскрес. Имя нашего Господа, Иисус Христос. Вот утешение. И я не один. Написано к наследству нетленному чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для каждого из нас. Вот наша Родина, вот наш дом, вот там наследие, вот то, что никогда не загниет. Вот там Бог и человек будет вечно пребывать в своем доме, в раю. Ну, а сегодня, вот об этом порадуйтесь, а сегодня поскорбим немножко, если нужно, от различных искушений. Да, мы скорбим, но дабы испытанная вера Наша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золото. К похвале и чести, к славе и явлению явлении Господа нашего Иисуса Христа. Испытание это не наказание. Сегодня мы проходим войну и Господь желает не погубить нас, а закалить, очистить и осветить. Вот поэтому на этой земле страдают верующие. И здесь очень многое, зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого Агнца. Вот наше обозрение, об ободрение для каждого из нас, поэтому продолжаем следовать. И еще у нас есть замечательная книга, пример Пример Иова, пример страданий. 27 и 28 главы. Не достает времени. 27 глава. Иова говорит, да, да, Бог Вседержитель, Бог велик, Бог справедлив, Бог наказывает беззаконников. Дай, да и аминь, я согласен. Но что мне от этого? Я-то прав. Мы всегда неправы в глазах Божьих. Мы грешны, а Бог святой. И вот 28 глава, замечательный вопрос. Написано, первый стих. Так, у серебра есть источная жила, у золота место, где его плавят. У редкоземельных металлов есть источник. Украина. Да, гранит добывают, написано, в Кривом Рагу. Есть в шахтах. А вот вопрос, 12 и 13 стих. А где премудрость обитает? Где место разума? Вот самый главный вопрос в жизни. И написано: купить ее нельзя. Мудрость не продается. Ни за золото, ни за серебро. А что такое мудрость? Где ее взять? А человеку на этой земле ее взять негде. Ее можно только получить, получить как подарок. И вот написано 28 стих. И сказал человеку, вот страх Господен, есть истинная премудрость и удаление от зла разум. Страх Господен, вот настоящая, настоящая мудрость. Признание Господа Бога своим хозяином, признание Его царем своей жизни, послушание Его Божьему Слову и уважение, уважение к Его Слову. Вот настоящая премудрость и вот разум, который Бог нам дает Даром во Христе Иисусе, Духом Святым вселяет в наши сердца. И мы помолимся. Спасибо Тебе, Отец Небесный, за это чудесное утро, когда мы можем помолиться. У нас нужна в Украине идет война. Тысячусотый день кровопролитной жестокой войны. И мы молим Тебя за наших защитников, просим помощи, поддержки, покрова. Верни их домой всех живыми. Молим Тебя за наших верных, рассеянных миссионеров по всему лицу земли, а также за все церкви Христовы. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня вечером, вечер общения в домашних группах и пост и молитва. Да благословит нас Господь, мирного и тихого дня и хороших встреч. Спасибо всем за эфир, за ваше участие. До встречи.